Чё, братцы, всем здорово! Это новая серия про 90-й Марк, а он же Самурай. В общем, сегодня тема следующая. Перед тем, как мы начнем, большая просьба авансом поставить лайк и подписаться. Все, погнали! Ситуация в чем? В момент движения слышны непонятные стуки металл о металл в районе всех 4 колес. Непонятно, то есть они по очереди. Что спереди, что сзади. Мне непонятно, а как так? Вся ходовка обслужена, что стало? Разгрузил багажник, думаю, что-то может в багажнике стучит, хотя думаю, при чем тут, если багажник, тогда должно стучать только сзади, но и спереди же тоже стучит. Все проверил, открыл капот, посмотрел, не стучит ли там, может какой-то провод там стучит, там, не знаю, какой-то хомут там об кузов. Нифига, все нормально, багажник разгрузил полностью, посмотрел, все убрал. Запаску вытащил, все, поехал с пустым багажником, все идеально четко. Короче, приехал к другу, мы начали с ним смотреть ходовку. Все посмотрели, все четко, все сайлентблоки в идеале, все. Ничего нигде не трет, не жмет, не дает. И потом он только говорит: а ты что про шаровый верхний-то забыл? Я такой: точно, туда-то я не лазил. Правая, задняя, верхняя, шаровая под замену. Левая шаровая в хорошем состоянии. Но если беремся менять правую, то меняем сразу две. Я такой думаю: окей, шаровая, ладно, окей, хорошо. А откуда звуки спереди? Спереди мы все проверили, монтировочкой все посмотрели, все идеально, никаких люфтов, ничего. Закралась такая мысль, что скорее всего задняя шаровая каким-то боком по кузову отдает в переднюю часть. В общем, не будем гадать, надо сначала поменять шаровые и потом уже дальше двигаться. Все, залетаем в сервис, начинаем замену шаровых задних, верхних. Сначала думал, что поеду на эстакаду, быстренько там все сам поменяю, что там делов-то. Потом начинаю прикидывать фронт работы и понимаю, что скорее всего на эстакаде я один не справлюсь. Вдруг болты на рычаге закисли и у меня не хватит инструмента дальше все самому разобрать. Поэтому было решено поехать к пацанам в гараж. Инструментов там побольше, чем у меня. Самое основное, ребят, скидываем колесо, ну это понятно. Потом откручиваем стойку от цапфы обязательно. И цапфу чуть-чуть вниз. Так появится доступ гайки, который держит шаровую на цапфе. И накидным изогнутым ключом на 22 начинаем откручивать гайку. Да, пыльник привода тоже приплыл. И еще перед тем, как откручивать стойку от цапфы, обязательно расслабьте гайки на рычаге. Потом открутили стойку от цапфы, рычаг максимально вниз, накидываем ключ и откручиваем гайку шаровой. Да, болт на рычаге, как всегда, выпендривается. Самое главное, чтобы открутился и вылез. Сейчас главная задача выпрессовать шаровую из цапфы. Бьем сверху молотком по шаровой через проставку. А шаровой похрен, она даже не собирается вылазить. Сидит там притихло, сейчас что-то будем думать. Мучились, потом засунули, короче, монтажку. Вот сюда вот между. И рычагом взяли, она выскочила шаровая. Все. Шаровые, короче, вот эти будем ставить. Сетеровские. Все, кому надо. Вот он номер. Давай вылазь, блин. Короче, вылетела. Да, не хотела она отсюда выходить. Не, это шаровая еще четкая. Сама гайка на шаровой откручивается, не знаю, минут 10, наверное. Там хрен подлезешь. Но самое главное ее сорвать, а потом все остальное уже. Ну, пацан ее откручивает. Уже сколько? Минут 7, да, прошло? 10, наверное. А иначе тут не подлезешь. Все, сейчас новый залетает в рычаг. Потом надо будет его разрабатывать, потому что в руке ты его ни влево-вправо не сделаешь. Обязательно надо стакан на шаровый, только тогда его уже давить прессом. Иначе вот эта вот штука, она туда вогнется, она даже выпирает. Ну и, короче, шаровая хана придет. Все, стопорное кольцо одето. Все, теперь ее надо, да, ее полностью расшевелить, чтобы смазка попала под шар. Вот пример на втором рычаге, как мы монтажкой шаровую вытаскивали. Сначала сверху по шаровой подолбили, а потом монтажка. Самое главное, ребята, когда все уже установили, запрессовали шаровую, ни в коем случае нельзя затягивать рычаг на весу. Вот эти два болта. Да и вообще ходовка в целом. Болты наживили, гайки накрутили, все, ставите колесо, опускаете машину, то есть рычаг будет под нагрузкой, и только тогда все болты с гайками закручивать под нагрузкой. Можно сделать по-другому, как мы. Можно
поджать рычаг домкратом, чтобы удобнее было закручивать и подлезть к болтам. А если все затянуть на весу, поставить колесо и поехать, ваши сальноблоки свернет и попадете под полную замену сальноблоков. Самое важное, все болты на рычаге, на стойке и так далее, вообще в целом в ходовке надо смазывать смазкой. Под рукой была литиевая смазка. Вся эта процедура делается для того, чтобы болты не закисали в рычагах. Да и не только в рычагах, да и вообще в целом везде. Так, ну что, все, обе стороны готовы. Здесь тоже все четко. Кстати, вот эта вот шаровая правая, которая вот она с люфтом, и она долбила. Плюс поровну пыльник. Все, и там уже он ржавчина. Пыльник порвался, попала влага, и все, и там все. Все, работы завершены. Все, можно ехать кататься, проверять, смотреть. Стук ушел, вот это вот самый громкий, который. А остался какой-то непонятный такой, еле-еле заметный, но он опять же металл. Я не знаю, надо что-то опять смотреть. Вот именно вот на кочках, прям на вот таких вот, на больших. На маленьких нету вообще ничего, тишина. Напишите в комментариях, что думаете вообще, что это может быть. Возможно, что некоторые из вас догадались, в чем может быть проблема. И я тоже начал подозревать суппорта. Возможно, они гремят. Начал я проверять с передних правых и левых суппортов. И там все оказалось нормально. Учитывая то, что я там полностью все обслуживал, пыльники, смазка, все там четко. Ремкомплект полностью в круг, я все менял буквально недавно, может быть, год назад. И разобрав, я понял, что там все в порядке. Потом перешел к задним суппортам и кое-что увидел. Оказывается, я был прав. Вот смотрите, специальный микрофон повесил. Металлический стук. Металл. И я, кажется, знаю, в чем дело. В общем, две задние ступицы стоят у меня не родные. Они от 2.5 турбового марка. То есть у него и тормозной диск по диаметру больше, сам суппорт другой, тормозные колодки других размеров. Потому что я помню, когда тормоза обслуживал, мне по номеру кузову не подходили колодки, я подбирал их по образцу. То есть я снимал вот эти колодки старые, и мне их подбирали по образцу. И в тот момент, когда я обслуживал полностью тормоза, то есть покупал пыльники, направляющие и так далее, здесь, скорее всего, направляющие стоят обычные. От обычного марка, не от 2.5 турбового, а обычные. Скорее всего, от 2,5 марка направляющие больше и толще. Да, все правильно. В общем, смотрите, что, какой люфт. Они сюда вообще не подходят. Их надо менять. Чуть от темы отъеду. Параллельно занимаюсь заменой салонного фильтра. В общем, смотрите, что он насобирал за полгода. Менял его перед зимой. Вот такой вот. Я не ставлю который из 4 частей, это шляпа полнейшая. Ставлю вот такой, это нормальный приоровский фильтр. Даже учитывая то, что стоит фильтр, все равно какая-то часть в испарителе, как ни крути. Но это мы все уберем. Тут чуть-чуть. Представляете, если фильтра нет, вот эта вся шуба собирается вон там. И потом вы говорите, что у вас на двоечке либо на троечке дует, как на однерочке. Вот такой беру. 440 рублей стоит. Все, кому надо. Я вот такой ставлю. Он прям идеально, прям четко подходит. Прям встает как надо. Кто-то еще в группе говорил, мол, типа бардачок снимать не надо, чтобы установить фильтр. Но такое. Его можно, в принципе, не снимать, но тогда здесь геморроя будет капец. А так бардачок скинул, все скинул. Очень легкий доступ. Кстати, подробное видео уже есть по этой теме. Я показывал, как правильно добраться вообще до сюда, что нужно снимать и так далее. В общем, ссылка на полный видос в описании. Переходите и смотрите подробную инструкцию. Там я рассказал, почему плохо печка дует, с чего нужно начать для начала. Потому что все бывает в идеале, прям все четко, но печка почему-то плохо дует. Это воздуховод, который вон оттуда идет, и вот сюда. Я его полгода назад мыл. Он был у меня идеально чистый. Видите, сколько говна? А если нет фильтра, тут вообще шуба собирается. Вот так вот. Вот эти вот закрывашки под ногами. Обшивка сама. Тоже вся в грязи, тоже мыть надо. Сам бардачок тоже вон в грязи. Я его мыл полгода назад. И видите, сколько пыли собирается, капец. Потом еще, смотрите, момент. Нажимаем сюда. Открывается вот такая вот заслонка и смотрим на состояние самого вентилятора. Заглядываем, нет ли там листьев, нет ли там грязи какой-то либо. Оцениваем состояние, если что-то требуется, надо снимать и чистить. И еще, вот он фильтр, который вызывает доверие. Не тот, который из 4 частей. Вот он, как родной.
Вот такой должен стоять. Вот, идеально прям вообще. Нигде не жмет, не трет, не давит. Кстати, у некоторых еще открываются лючки вот здесь, но у меня он запаян. Да даже если бы он открывался, была бы здесь крышка, все равно бы этот фильтр, который я устанавливаю, он бы сюда не пролез. Фильтр заканчивается примерно вот здесь. Ну, примерно вот так вот, вот здесь он заканчивается. То есть его здесь не просунуть, и фильтр сам не сжать. Это отверстие для обычных вот этих вот из 4 частей, которые состоит, эти беспонтовые вот эти фильтра. Разбирать придется все равно для того, чтобы нормально поставить фильтр, который полностью закрывает все края. Сгонял, все помыл, теперь все чистое. Все. И вот теперь можно все ставить. Все, это тоже чистое. Труба тоже чистая. Вот, все, бардачок. Все чистый. Кстати, вон он бутыль. Там губка. Теперь тут надо все помыть. Еще сверху. Только тогда я успокоюсь. И все это назад собрать. Все, кондей работает четко. В салоне прям пахнет свежестью. Прям, ну, чистотой. В Хабаровске у нас сейчас за бортом плюс 27. Блин, еду прохладно. Окна все закрытые. Кайфово. Кондей прям шпарит четко. Сам кондей работает тихо. Еще фильтр воздушный воткнуть. И все четко. 257 рублей. Вот такой обычно ставлю. Хорошо работает. Старый фильтр еще не успел загрязниться, как я его меняю. Да я раз в полгода их меняю. Все, чик. Оп. Дома. Гонял в магазин, взял размером побольше направляющие. Они тоже от Марка, от 2.5 турбо. Но они сюда не подходят. Все-таки вот эти мои, они правильные. Видимо, выработка у меня уже в самой скобе. И надо что-то делать. Пока скоба едет, она будет не скоро. Надо же как-то ездить, иначе стук не уйдет. И все посадочные отверстия разобьет еще хуже. Поэтому у меня есть один дедовский старый метод. Направляйки новые, резинка тоже новая. Поэтому здесь вариантов нет, уже скобе хана. Задача какая? Значит, берем отсюда, наматываем фум-ленту под саму резинку. Потом ведем сюда, здесь прям большую делаем натяжку, прям большую натяжку, в 2 слоя можно. Возвращаемся назад, здесь заканчиваем и надеваем сверху резинку. Получается примерно вот так. То есть сейчас резинка немножко выпуклая, то есть я все померил, все четко сидит, стук ушел. Вот для сравнения, вставляя назад. То есть она входит как бы уже так туговато, но ход у нее есть. Еще смазки туда добавлю, будет вообще тема. Все, вот микрофон повесил, все, люфта нет. Прям четко. Сейчас давайте вспомним, как было. Прям стук жесткий. Здесь все уплотнено, все хорошо. Все ходит, все четенько. Сейчас туда смазочки еще подлить, и все будет четко. Смазку взял вот такую. Не знаю, что за смазка, вроде бы нормальная. Со всех цилиндров, где ходит сама направляющая, обязательно надо убрать старую смазку. Я использовал очиститель тормозов. Резинки им мыть нельзя. У меня резинки в хорошем состоянии, я их менял совсем недавно. Поэтому я их просто протру сухой тряпкой и поставлю назад. Самое главное, грязь убрать, всю эту хрень убрать, и все. Все, вот эти вот цилиндрики пропшикали. Все, потом надо насухо их вытереть. Ну, если гибкость позволяет, если есть вариант посмотреть вовнутрь, то можно и не снимать. Я не снимал. Мне и так все видно было. Все, готово. Надо только воздух выпустить. Чуть-чуть пальцем поднадавить. Все, воздух выпустил. Теперь все четко. Да, кстати, у этого тоже все люфта нету. Прям маленький там какой-то ход есть и все. Это рабочий ход. Но не долбит, все четко. Самое главное, чтобы они ходили вот так. Чтобы подвижные были. И чтобы вот такого люфта не было. Все, теперь суппорт стоит неподвижно вообще. Все прям круто. На форумах пишут, что такой способ работает реально, что его хватает на год, а то и на 2.
А вот так вот было до. Прям все ходуном. Все, с другой стороны сейчас проделываю то же самое. Ставлю колеса и поедем кататься. Самое, знаете, что интересное? Стук ушел. Вообще. Со всех сторон, спереди и сзади. Я такой довольный, вы бы видели мое лицо. Охренеть, это что, с задних суппортов наперед как-то все передавало? Ничего не пойму. Блин, капец. Я там себе уже накрутил, блин. Как говорится, докопался до истины. Ну а чё, вот это все будет дребезжать, все это будет стучать. Нифига, Марк будет жить. А тебе, если понравился этот выпуск, обязательно продублируй. Еще раз проверь, поставил лайк или нет. И не забудь подписаться. Еще хочу напомнить, ребята, что специально для вас я создал группу в телеграм-канале. Называется она «Техничка Марковода». Для того, чтобы вы могли задать друг другу вопросы, те или иные, связанные по машине. Потому что как марковод я знаю, что это очень важно. Когда срочно какая-то нужна инфа, а негде спросить. Интернет там забит хламом, хрен пойми чё. Поэтому ссылка на группу у меня в описании под видео. Все, ребят, всем пока.